Let's go! Меня зовут Виталий Борисюк, я актер, телеведущий и участник шоу «Вышка». Ну, в театре, в кино я уже более 25 лет, этому посвящена моя жизнь. Когда я могу быть глухим, слепым и немым моя семья соревновалась тоже в театре. Мы с Ольгой познакомились в театре. Виталий зашел в театр переможцем. Знаете, вот принц на белом коне. Ловлю вас на И вот мы уже более 22 лет вместе. И участие в этом проекте я для себя принимаю как очередная роль, да, в которую нужно вживаться. Роль спортсмена, прыга на воду. Дивлюсь я на воду, та Угадаю, Че пригнул я за вышки. Я прихожу чуть раньше, чем начал по основной тренировки и сам разминать. Здравствуйте, лучший спортсмен мира. Вы я вижу же тренируетесь сами, да? Бассейн да, осваиваете. Конечно. Но без тренера нельзя этого делать. Больше не будет. Пойдем с вами на вышечки. Пойдем. Только чуть-чуть не так это надо делать. Так, давайте ноги ставим ближе. Вытянемся на носки, на носки, ноги. Мне кажется, все так быстро происходит. Для первого раза неплохо. У Виталия не очень получается держать ноги ровными при входе в воду. Сгибается спина, и он может травмировать поясницу. Вода, знаете, вода как плетка. Неправильно входишь, бьешься груди. Вот есть, вот синяки есть. Посмотрев, как прыгают в воду, профессионалы, я уже для себя, в принципе, определил, какой я прыжок буду делать первым. Вот это наша высота, вот 5 метров. Есть э, прыжок э, с подсидием. С 7,5 метров. Не-не, с не, 7,5 это рано, не надо. Давай, давайте с вами попробуем с 5. У меня возникли разногласия с тренером. Я хочу прыгать с 7,5 метров. Илья настаивает на том, что нет, как только с 5. Нельзя прийти и сразу залезть на 10 метров и прыгнуть оттуда хорошо. А он хочет. Поэтому приходится останавливать, потому что он может себя покалечить. Я решил дополнительно заниматься сам, чтобы все-таки сделать тот прыжок, который я хочу. Даже если он сутками будет тренироваться сам, нет никакой гарантии, что он сможет выполнить более сложный прыжок. Я ему не разрешаю этого делать. Есть еще время работать над этим. Я абсолютно уверен в себе. Вот же Виталий Поросюп поднимается а один метр уже подолано, три метры. Виталий Борисюк уже подходит 5 метров, и он идет далее, далее, семь метров, и он уже там. На воде раздался стук, это прыгнул Борисюк. Я прочитал эти строки неизвестного автора мужской раздевалки нацарапанные, но ведь сегодняшнего дня совершенно другие строчки будут посвящаться Виталию, потому что он как Юрий Гагарин первый в шоу вышка будет совершать прыжок семи с половиной метров. Виталий, а какие сейчас чувства внутри у человека, который первым открывает такое шоу, да еще и с такой высоты? Он сказал, поехали. Он взмахнул рукой. Э, чувство самое главное красивое. И я посвящаю этот прыжок своей семье. У нас, между прочим, семья сейчас в зале находится. соль я знаю, что и Оля Сумская, и дети готовы поделиться с секретом, как Виталий сбросил 7 килограммов, если не ошибаюсь, ну и как-то поддержать нашего самого первого участника. Андрею, я просто бачила жах в очах Ольги Сомської, щойно, коли вона дивилася на те, що відбувалося, як відбувалися самі тренування, що Олю, ти можеш зараз сказати, Віталію. Які слова підтримки ти прийшла з обома доньками? Я думаю, що обов'язково ваші слова хоче почути зараз, Віталій. Серденько, я з тобою. Ти це знаєш, як я вболіваю за тебе. Ви Знаєте, дорогі друзі, я вже забула, з ким я живу, з актором чи спортсменом. Він приходить весь у синцях, отак от встає, отак і отак сідає. І отак все болить, все тріщить, крепатура, але все одно він мужній, він красень. Серденька, я люблю тебя! И, между прочим, это не симуляция, это истинная правда. Мы сначала подумали, что вот эти пластыри скрывают поцелуй Оли Сумской. На самом деле нет, под ними синяки и шрамы, которые были получены Виталием во время тренировки. Ну что ж, Центр управления полетом дает добро на полет Виталия Борисюка. Вода там, вышка здесь. С Богом! Готовьтесь. Виталий Борисюк готов совершить прыжок, спад, сидя полоборота вперед С 7,5 метров. Первым в прямом эфире шоу Вышка. К естественному страху перед такой высотой добавляется страх выполнения прыжка. Первым. Історії шоу вишка здійснив Віталій Борисюк. Ви знаєте, наскільки складно бути першим? Ось він, перший учасник зараз у воді жах уже минув відступив у Олі Сумської, яка дивилася зі страхом просто на свого чоловіка. Він живий, піднімається з води. І готовий вже вислухати перші слова, і перші думки суддів. Віталію, виглядаєте неймовірно, схудли, підтягнулися, кажуть, якось по-новому бентежити Ольгу Сомську. Вона нам сама зізнавалась. Я на вушко скажу потім. Ви задоволені своїм стрибком? Було страшно стрибати першим? Чесно кажучи, думав не про те, що страшно, а про те, щоб виконати вказівки тренера. И сейчас послушаем, что думают наши судьи. Отже, Дмитро, что можете сказать? Первый струбок. Вообще, Виталий, поздравляю, просто молодцы в вашем возрасте. Дай Бог мне также 50. И также прыгать красиво, как вы сделали этот спад. Я ценю по достоинству. Вы просто молодец. Старались, как могли. И сделали прыжок очень достойно. Поздравляю. Тамаро, скажіть, будь ласка, чи варто сперечатися з тренером? Чи варто взагалі під сумнів ставити на станови тренера? Як зробив зараз Віталій? Ну во-первых, тренера завжди потрібно это однозначно. Но мене поразило другое, Віталій. Ви з такою уверенностью йшли к вишки краю вишки. И вот Володя сидел и говорит мне страшно, мне страшно. А я в вашем лице вообще не видела даже э, доли страха. Поэтому у вас прыжок получился уверенный. Единственное, вы немножко, немножко допустили техническую ошибку, развели ноги. А в принципе даже приглушили вот тот китайский вход, о котором я говорила. Он у вас был приглушенный, не полностью, но, но вы молодцы. Володимира, ну и ваша думка? Спасибо большое. Ну, во-первых, хотел бы продолжить Дмитрий и сказать, не дай бог мне в 50 так прыгать. Ты просто умничка, честно скажу. Но только за одни плавки нужно ставить десятку. Вот. Но мы должны быть строгими. Я скажу честно, мне кажется, что быть первым гораздо сложнее, чем быть лучшим. Именно по этой причине моя оценка будет достаточно высокая. Поздравляю, спасибо. Отже, Виталию мы готовы послушать первую оценки в шоу "Вышка" Дмитрий? Моя оценка 8 баллов. А, объяс, объясню, да. Вот а, моя коллега сказала, что немножко ноги развел, да, вот как бы из-за этого, но ну, мы первую, первую, первую. Моя оценка 8 баллов. Спасибо. Отже, Тамара, ваш вердикт. Виталий, я как сказала вам, вы допустили техническую ошибку, поэтому моя оценка 7 баллов. Если вы были ноги вместе, вы бы получили даже 9. Ну и, Володимир, вы обещали быть щедрым. А, ну не настолько. Дівіть поставив Чесно, я би поставив десять. Просто не з ким пока сравніть. Правда, просто пока не з ким. Сравнити. Отже, 24 бали. Віталій Борисюк першим виконав свій стрибок. Тому наразі він є лідером у турнірній таблиці. Проте, якщо його суперники отримають більшу суму балів, ситуація може змінитися. Не на користь Віталія допомогти йому залишитися в шоу зможе четвертий суддя проекту. Це ви, наші телеглядачі. Система підрахунку балів триватиме у два етапи. Спочатку судді виставлять оцінки усім вісьмом учасникам. Четверо зірок, які за підсумками суддівського голосування опиняться у нижній частині турнірної таблиці, потраплять у зону ризику. Врятувати від вибування їх зможете лише ви. Щойно закінчиться змагання, ми відкриємо лінію голядацького голосування, і ви зможете віддати голос за свою улюблену зірку. І Якщо ви хочете підтримати саме Віталія Борисюка. Маєте зателефонувати нуль дев'ятсот десять або надіслати 01 на короткий номер 99-69. Зверніть увагу, лінії для голосування буде відкрито лише після того як судді оцінять стрибок останнього учасника. Підтримайте тих, хто заради вас ладен бороти усі свої страхи. Віталію, я вас вітаю. Перший стрибок відбувся. Займайте своє місце. И мы вболіватимемо, а шоу триває.